Пока Байден и Трамп решают между собой отношения на предвыборных дебатах, за которыми следит весь мир, крупные компании, такие как Vanek, а также 21 Shares, уже начали подавать ETF-заявки на Solana. Да, именно на ту монету, которую SEC считает ценной бумагой. И все ждут, когда же свое слово скажет гигант BlackRock. Ведь по мнению аналитиков, Solana ETF имеет потенциал на одобрение в 2025 году. Тем не менее, сейчас все внимание инвесторов направлено на Ethereum ETF, который могут запустить в июле, даже несмотря на последние новости от SEC, которая попросила компанию ответить на некоторые комментарии до 8 июля. Также в следующем месяце должен пройти листинг нашумевшего Hamster Combat, который окажет положительное влияние на тон. Еще запустят новую монету EEASI, которая сразу войдет в топ-20. Будут опубликованы данные по IPC, пройдет заседание ФРС, на котором могут последний раз оставить ставку на уровне 5,5% и много других важных событий. Да, друзья, завтра наступает июль, а это означает, что первый месяц лета мы уже прошли. Прошли мы его достаточно сложно, ведь биткоин потерял более 9%, а общая капитализация крипторынка в июне упала на целых 10%. Но сможет ли июль стать месяцем восстановления, когда биткоин вернется в диапазон выше 70 тысяч, в то время как альты пробьют свои локальные максимумы? Или все же нет? И мы продолжим дальше глубоко скатываться вниз. Чтобы это понять, я подготовил для вас ключевые события следующего месяца. Мы разберем, что повлияет на движение биткоина и всех альтов, кто будет задавать основной тренд на рынке, и самое главное, каким же на самом деле будет июль для криптовалюты, красным или зеленым месяцем. Как всегда, на основе аналитики ключевых данных и анализу множества фундаментальных показателей, я постараюсь сегодня ответить на вопрос, что же нам стоит ждать в следующем месяце. Мы также подведем итоги июня, и я расскажу, какие важные события нас ждут в ближайшие 30 дней. Поэтому с вас обязательно лайк, ведь только благодаря вашей поддержке мы выпускаем больше интересных и качественных видео. За лайки вам заранее спасибо, всем желаю приятного просмотра, с вами Влад, мы начинаем. Всем привет, дорогие друзья, рад вас видеть на канале Coin22, и как вы уже поняли, сегодня мы уделим особое внимание важным событиям, которые нас ждут в июле. И кстати, чтобы вы 100% не пропустили эти события, мы для вас подготовили вот такой большой календарь на июль, который уже опубликован в нашем телеграм-канале. Там мы собрали все самые важные даты, за которыми стоит следить в следующем месяце. Ведь именно в эти дни на рынке будет наблюдаться повышенная волатильность, за счет чего вы сможете заранее отредактировать свои сделки, чтобы заработать на движении цен монет. Так что переходите, подписывайтесь, обязательно сохраняйте к себе данный календарь и раньше всех получайте актуальные новости. Ну а первой новостью и, пожалуй, самым важным событием июля, который мы сейчас разберем, является запуск спотового Ethereum ETF. На этой неделе мы уже выпускали ролик, в котором я рассказывал, что такое ETF, а также как он повлияет на эфир и альты, из-за чего рекомендую вам его посмотреть. Но буквально в пятницу мы получили очень интересную новость от SEC. Комиссия вернула форму S1 потенциальным эмитентам ETF с некоторыми комментариями. При этом компании должны отреагировать на данный ответ до 8 июля. Прежде всего, это означает, что ни 2, ни 4 июля ETF на эфир мы, к сожалению, не увидим. Но расстраиваться не стоит, ведь SEC четко сообщила, что требует от компаний незначительные комментарии. А также, если мы вспомним недавнее интервью Генслера, там он также прямым текстом сказал, что процесс рассмотрения ETF проходит гладко. Как по мне, это лучше успокоительное для холдеров эфира, которые боятся, что ETF не будет. Единственный минус в том, что у SEC нет дедлайна на заявки S1. Но за счет того, как далеко зашел этот процесс, одобрение обязательно будет. Вопрос только в том, когда. И в данном случае я считаю, что в ближайший месяц. Ведь напоминаю, что в ноябре пройдут выборы в США. А учитывая, как Байден выступил на недавних дебатах, ему крайне важно, чтобы при его правлении на рынке США появился еще один инвестиционный инструмент на базе криптовалюты. В прошлом ролике я уже рассказывал, что все эти ETF стали политическим рычагом давления, который может привлечь большое количество голосов на выборах. Поэтому эфир мы не продаем, а наоборот покупаем, пока SEC нам дала еще одну небольшую фору. Эфир продолжают скупать долгосрочные холдеры, которые держат монеты больше года, и на них приходится около 78% от общего предложения. Поэтому пока эфир торгуется ниже 4000, обязательно присмотритесь вот к этим ключевым диапазонам, чтобы не упустить его потенциальный рост на фоне ETF в июле. Но компания Vanek и 21 Shares решились не дожидаться одобрения Ethereum ETF и подали аналогичные заявки только уже на Solana. О том, что Solana станет
станет следующим кандидатом на ETF, я говорил еще вот в этом видео, более месяца назад. Конечно, информации по этому поводу совсем немного, ведь компании просто подали заявки, но все же многие аналитики прогнозируют шансы на одобрение. И, кстати, главный аналитик ETF Bloomberg сообщил, что вероятность одобрения такого ETF есть, даже несмотря на то, что у Solana нет фьючерсных ETF. Понятно, что запуск пройдет не в июле и даже не раньше 2025 года, но это событие говорит нам о том, что в следующем месяце мы можем увидеть еще больше новых заявок, как, например, на XRP, который суд не признал ценной бумагой в прошлом году, или тот же Link, который поддерживает крупные американские банки, система SWIFT и даже компания BlackRock, которая изучает механизм токенизации, используя блокчейн и криптовалюту. Таким образом, общий тренд июля, вероятно, будет заключаться в ETF и все, что с ним связано. А это может разбудить рынок, и мы увидим формирование нового тренда. Потому что если подвести итоги июня, то мы увидим, что кроме стабильного падения на рынке ничего не происходило, а росли только некоторые альты на фоне локальных положительных новостей. Но сейчас на рынке многие инвесторы продолжают опасаться предстоящих выплат, которые проведет биржа банкрот MTGOX. По этому поводу банк JP Morgan предоставил отчет, в котором указано, что криптовалюта упадет в июле, а затем восстановится в августе. Конечно же, это связано с раздачей 142 тысяч биткоинов на сумму 8,5 миллиардов долларов. Такая сумма легко может задампить цену биткоина, но те, кто смотрел вот это видео, знают, что из 142 тысяч монет могут продать плюс-минус 6,5 за счет того, что эти монеты перейдут в руки холдерам и фондам, которые не собираются продавать свои монеты. Таким образом, это новость фуд, который вызывает необоснованный страх на рынке. А вот как раз таки страх и стал ключевой причиной нисходящего тренда в июне. Сейчас индекс страха и жадности находится в диапазоне 30, что сигнализирует о страхе на рынке. Приблизительно в этих диапазонах индикатор находился в конце января, когда биткоин фиксировал 50-дневную консолидацию. А когда такое происходит во время долгосрочного восходящего тренда, это не является началом медвежьего рынка. В этих фазах происходит перераспределение монет от слабых рук к сильным, и цена формирует ключевые области накопления. Конечно, для новых холдеров такие периоды не самые прибыльные, потому что портфели в основном находятся в просадке, рынок стоит и приходится ждать сильного разворота, чтобы наконец-то ваши альты стали зелеными. Но не обязательно просто ждать, ведь можно торговать на краткосрочных движениях, получая при этом хороший профит. И вы лично можете в этом убедиться, став участником подписки Coin22 Pro, потому что наши аналитики умеют предоставлять прибыльные сделки не только во время булрана, но и в периоды консолидации и даже коррекции. Конец июня стал очень успешным для всех участников Pro, ведь уже в понедельник мы заработали от 70% на росте монеты Uniswap, после этого от 80% на резком восстановлении DOT, от 85% на скачке Link, а на прошлой неделе зафиксировали от 75% на лонгах по AVAX и при этом закрыли шорты по многим альтам, когда рынок падал. Друзья, как вы видите, рынок дает возможность зарабатывать даже в такое, казалось бы, неактивное время. Самое главное — это научиться правильно открывать сделки, в чем вам также поможет наше пошаговое обучение со специалистами, которое направлено на практику, а также поддержка, которая доступна для всех участников 24/7. И если вы желаете получать пассивный доход на долгосрочной основе, то мы индивидуально для вас соберем лучший спотовый портфель, учитывая все ваши пожелания и размер депозита. А еще для всех новых участников Pro у меня есть отличная новость. В честь начала нового месяца мы запускаем акцию, которая позволит вам присоединиться к Pro по очень хорошей скидке. Поэтому, чтобы июль стал для вас самым прибыльным месяцем, переходите и напишите нам по ссылке в описании. Помимо Ethereum ETF в июле есть и другие события, за которыми все будут следить. И одно такое событие особенно ждут ребята, которые упорно тапали Hamster Combat. Да, этот проект еще жив, и пользователи продолжают собирать бонусы, а также комбо, надеясь получить заветные монеты, которые можно будет наконец-то продать. По информации проекта, листинг пройдет именно в июле. Вот только четкой даты нет, белой книги проекта на сайте также нет, а биржи не комментируют, в каком формате пройдет сам листинг. И, наверное, это связано с тем, что разработчики не понимают, как провести запуск монеты, которую хотят продать миллионы пользователей. Также создатели, наверное, не знают, как продумать экономику и распределение монет, ведь именно от этого будет зависеть судьба хомяка. Но еще вот в этом видео я сказал, что проект, который привлекает внимание пользователей только бесплатной раздачей монет, не имеет потенциала на длительный рост. И даже сейчас вы, скорее всего, заметили, что хайп вокруг Hamster Combat начинает падать. Поэтому, как только у разработчиков будет готова хоть какая-то токеномика, пользователи могут рассчитывать на листинг. Но напоминаю вам, что не стоит ничего покупать, ведь это неоправданный
потенциальные риски, которые могут привести к потере денег. Предстоящую шумиху вокруг запуска Hamster Combat лично я буду использовать для заработка на монете Тон, поскольку Hamster будет работать на сети Toncoin, а за счет того, что все будут использовать данную сеть для вывода монет на кошельки и перевода их на биржи, мы сможем увидеть рост сетевой активности, которая, как правило, приводит к росту монеты, ведь Тон необходим для оплаты комиссии за транзакции. Вообще, Тон — это лидер роста июня, потому что он вырос на 20% и пробил новый рекордный максимум выше уровня $8. Месяц назад я рекомендовал вам покупать Тон, когда он торговался около $6. Хотя если вспомнить старое видео, где я только начинал накапливать Тон, он вообще стоил $1,5–2. Каждую неделю TVL Тон пробивает новый максимум и уже приближается к уровню $700 миллионов. Монету официально одобрили в Казахстане и растет объем торговли USDT в сети. А на фоне активности вокруг Hamster Combat Тон имеет потенциал на пробой нового максимума около $9 уже в июле. Так что покупаем на просадке и продолжаем его холдить, ведь монета очень перспективная. Также июль станет важным месяцем для холдеров и монет, потому что сейчас уже все готово к запуску нового токена ASI. В прошлых роликах я уже вам рассказывал, что это монета альянса криптопроектов на базе ИИ. В этом месяце проекты подготовили все для запуска, и финальное слияние начнется уже 1 июля. Пройдет оно в два этапа. Сначала AGEX и Океан Протокол конвертируются в монету FED на блокчейне Ethereum. Затем в середине июля эти все токены превратятся в новый токен ASI. Главная особенность в том, что это будет единственная экосистема крипто ИИ с капитализацией около $7,5 миллиардов, из-за чего монета сразу попадает в топ-20. А поскольку я всегда советовал вам инвестировать в разные секторы крипторынка, ASI в будущем должен оказаться в вашем портфеле. Если вы холдер этих трех монет и держите их на бирже, то конвертация должна пройти автоматически. Но если вы используете горячие или холодные кошельки, то необходимо следовать инструкции, которая есть на официальном сайте FetchAI. Сейчас все эти токены просели в цене, но если учитывать, что мировой рынок ИИ активно масштабируется, то нам обязательно стоит иметь в портфеле хотя бы одну такую монету, даже на небольшую сумму. И в июле этой монетой может стать именно ASI. Так что будем следить за всеми новостями, которые касаются запуска монеты. Кроме крипто-событий, давайте посмотрим, что нас ждет в плане экономических отчетов, которые являются фундаментальным фактором для движения крипты. Во-первых, 2 июля выступит глава ФРС Джером Пауэлл, который будет комментировать текущее состояние инфляции, а также экономики США. И есть вероятность того, что его прогнозы будут больше положительными, потому что последние данные говорят о падении инфляции. Например, в пятницу опубликовали ценовой индекс, который упал на 0,2%, после чего глава ФРБ Сан-Франциско заявила, что это просто дополнительные новости о том, что денежно-кредитная политика работает, а инфляция постепенно замедляется. Да, это была хорошая новость, но реакция крипты была нейтральной, потому что все ждут более сильных экономических катализаторов. Ими могут стать падение ИПЦ 11 июля ниже 3,3%, ну и конечно же заседание ФРС в конце месяца. В июле ставку наверняка оставят на старом уровне, и предстоящее решение в сентябре, которое может запустить цикл смягчения ставок, будет зависеть от выступления Пауэлла, а также ИПЦ. И поскольку ценовой индекс показал снижение, инфляция может упасть ниже 3,3%, что прекратит рост индекса доллара и наконец-то вызовет приток новой ликвидности на крипторынок в июле, которой сейчас очень не хватает. Но все-таки есть один луч надежды на восстановление биткоина в следующем месяце. Данные CoinGlass показывают, что с 2013 года июль был благоприятным месяцем для биткоина. При этом сильный рост фиксировался почти каждый год. В среднем биток рос на 8% в июле. Ярким примером является июль 2020 года, когда биткоин вырос на 24%, что стало началом крупного бычьего цикла. В июне давление на биткоин создавали майнеры, которые за падение доходности начали продавать монеты. Продажи составляли по 10 тысяч биткоинов в день, а после халвинга выросли до уровня 50 тысяч. Данные CryptoQuant показывают, что пик выводов с кошельков майнеров пришелся на 10 апреля. Тогда показатель достиг отметки в 53 тысячи. К концу июня он упал до 8 тысяч, то есть на 85%. Следовательно, когда продажи закончатся, рынок получит возможность для роста. И по мнению аналитиков CryptoQuant, это произойдет уже в третьем квартале. А это как раз таки июль, август и сентябрь. Также под конец июня фонды возобновили накопление биткоина в ETF и зафиксировали 4 дня притока капитала. Это помогло удержать цену биткоина выше уровня 60 тысяч. Но я продолжаю придерживаться своего прогноза, который был озвучен вот в этом ролике. В первые 2 недели июля биткоин рискует потерять поддержку 60 тысяч и снова протестирует диапазон, который был в мае, с поддержкой на уровне 57 тысяч. Ликвидность, которая находится в этом диапазоне, может вызвать рост биткоина до уровня 70 тысяч, где продолжится его консолидация. И уже только после 11 июля, когда мы будем знать данные по ИПЦ и будем понимать, что происходит с долларом, то мы
мы сможем более четко оценить перспективы дальнейшего движения. Но поскольку сейчас сохраняются шансы на падение инфляции из-за последних данных, восстановление биткоина и вслед за ним остального крипторынка может начаться во второй половине июля. Таким образом, июль может стать зеленым месяцем для крипты после вот этой длительной консолидации. Мои цели по биткоину на июль — это возвращение на уровень 70 тысяч за счет тех катализаторов, которые мы сегодня разобрали. Но поскольку новые события 100% будут появляться на протяжении всего июля, движение рынка может меняться. Поэтому, чтобы не пропускать новости, обязательно подписывайтесь на наш телеграм-канал, ведь там мы всегда на связи. Также в комментариях давайте узнаем, кто сможет максимально четко спрогнозировать цену биткоина в конце июля. Пишите свои варианты, а в конце месяца подведем итоги. Ну а чтобы не пропускать новые ролики, жмите колокольчик. Вам спасибо за просмотр. Желаю, чтобы июль максимально приумножил ваши портфели и вы закрыли как можно больше прибыльных позиций. Всем удачи, до скорых встреч!